Добрый день, дорогие подписчики и гости канала. Сегодня с вами я, один из авторов телеграм-канала «Генерал СВР», генерал-лейтенант службы внешней разведки, тот человек, которого вы знаете как Виктор Михайлович. Сегодня у нас вторник, 31 января, выпуск промежуточный, и мы с вами обсуждаем события, которые произошли сегодня. Хочу сразу поблагодарить всех наших уважаемых зрителей и слушателей, которые уделяют нам внимание. Также хочу напомнить, что на этой неделе я отвечу на ваши вопросы. Будет это в пятницу. Также, скорее всего, в пятницу я отвечу на вопросы подписчиков Patreon. Вопросов очень много, и подписчиков довольно уже приличное количество. Всем большое спасибо, кто задает вопросы и кто подписывается на наш Patreon. Хочу напомнить нашим уважаемым зрителям и слушателям. Если вы хотите получить конкретный ответ на свой вопрос, подписывайтесь в Patreon, задавайте свой вопрос и получите ответ. Так, теперь начнем. Начнем с сегодняшних событий. Сегодня, равно как и вчера, в прессе активно муссируют, в информационном пространстве, давайте так скажем, в информационном пространстве активно муссируют тему с возможным посланием президента Федеральному собранию. В прошлом году послание не состоялось. Я скажу, что большая часть силового блока были крайне недовольны. Силовой блок, по крайней мере, руководство силового блока, те люди, которые близки к президенту Путину, они еще больше легисты, чем сам президент Путин. Они следят за тем, чтобы, по крайней мере, в рамках формальных законов, формальных рамках законы соблюдались, извините. И, конечно, отсутствие послания Федеральному собранию не играет на руку Путину. Здесь немножко другая ситуация. Так вот, Путин, как мы уже и рассказывали, я рассказывал об этом неоднократно, планирует обратиться к Федеральному собранию, плюс планирует обратиться к народу России и планирует провести заседание Совета Безопасности. По аналогии с тем Советом Безопасности, который был накануне 24 февраля в прошлом году. Накануне, еще раз напоминаю, тогда, когда президент принял такие идиотские, конечно, но решения по присоединению ДНР, ЛНР, по признанию, вернее, извините, это я заговорился уже, по признанию ДНР, ЛНР. Что за этим последовало, мы все знаем. После этого началась война. Война идет до сих пор. Война еще какое-то время, конечно, будет продолжаться. Путин планирует в послании Федеральному собранию рассказать о своих планах, о намерениях. Также планирует в рамках обращения к народу России, в рамках обращения в формате Совета Безопасности повысить уровень напряженности. Даже здесь не столько уровень напряженности, сколько объяснить, к чему все идет. На своих словах, опять-таки. Это будет, конечно, выглядеть, я думаю, феерично, по крайней мере, те люди, которые помогают готовить президенту и послание, и выступление, склоняются к тому, что там по большей части неубедительные глупости. Посмотрим. Еще раз говорю, навряд ли решится Путин объявить войну, навряд ли конечно, будут угрозы, конечно, будут объяснения. Самое поразительное, еще раз, это так, в качестве такого небольшого инсайда, что ли. Самое поразительное, что в обращении как к Федеральному собранию, так и обращении к людям есть опять формулировка «мы еще не начинали». Глупость полная. Глупость полная, уже оглядываясь на мобилизацию, оглядываясь на весь год прошедший. Кто не начинал? Что значит тогда начало? Это выглядит глупо просто иногда, знаете, когда другой человек что-то рассказывает, и бывает за него стыдно. Это называется испанский стыд, еще так иносказательно. Так вот, чистый испанский стыд за президента России Владимира Путина. По-моему, на мой взгляд, вернее, он чем дальше, тем больше деградирует Он и раньше был, конечно, не семи пядей во лбу, но в последнее время деградирует какими-то семимильными шагами. Так,
Дальше. Давайте перейдем дальше к тому, что к сегодняшним новостям. Так, Нью-Йорк Таймс. Нью-Йорк Таймс довольно приличное издание, не просто довольно приличное, одно из ведущих американских изданий, очень уважаемое издание. Рассказали в своей довольно обширной статье о том, что российская экономика выпутывается из кризиса, по крайней мере, не то, что выпутывается, а прошла прошлый год, кризисный год для российской экономики, прошла довольно неплохо. Это ровно то, о чем мы говорили. Финансовый и экономический блок правительства России работает довольно эффективно. И статья на Нью-Йорк Таймс полностью подтверждает то, о чем мы говорим. Я понимаю, что многим это не нравится. Многие говорят, что это не так, и там коррупция, и так далее, и так далее, и так далее. Конечно, как коррупция существует, конечно, и неправильные решения были. Но, насколько вы понимаете, экономисты Нью-Йорк Таймс ошибаются не так часто, как могу ошибиться я в своих рассказах о экономическом состоянии России. Так вот, экономисты Нью-Йорк Таймс полностью говорят о том, что импорт и экспорт практически восстановились на докризисный уровень к концу года прошлого. И называют даже страны, которые помогают России. Это прежде всего Китай, Турция, Беларусь, Казахстан и Кыргызстан. Это те страны, которые помогают справляться с санкциями. Но также дают довольно высокую оценку Центробанку российскому и экономическому блоку. Это я говорю для того, чтобы вы понимали, что есть люди, которые работают довольно профессионально. Не скажу, что эти люди не являются преступниками по части, но в то же время работают довольно профессионально. И намекну, не у всех из них руки в крови. Так, давайте перейдем к еще одной теме, такая небольшая. Конечно, давайте обсудим, предоставят ли Запад Украине самолеты и ракеты с большим радиусом поражения. Я думаю, что предоставят. Я не знаю, как насчет самолетов, но насчет ракет практически уверен. Практически уверен, думаю, что будет это в ближайшем будущем. Чем больше Путин будет идти на эскалацию, а он идет в последнее время на повышение эскалации, и я думаю, что все это приведет к тому, вернее, что все приведет к тому, что выделят ракеты США в первую очередь, которые смогут поражать цели на расстоянии более 160 километров. Сейчас идет обсуждение именно такой дальности, и я думаю, что будут удовлетворены просьбы украинского руководства. Так, ну и теперь такая забавная новость, которая тиражируется в российском информационном пространстве о том, что посол Украины в Болгарии, там барышня, новый посол, она якобы пытается бороться с Путиным с помощью обрядов вуду. Ну, конечно, в российском информационном пространстве это подняли насмех, но тут смех такой. Смех, можно сказать, сквозь слезы, потому что российский президент вполне себе верит в эту всю галиматью. И вполне эта барышня может... Я не говорю о том, что она может реально сделать какие-то обряды или что-то типа того, но я думаю, что как минимум обеспокоить окружение российского президента, который в это во все верит, и часть окружения путинского свято верит в эту ерунду. Так вот, эта барышня, которую зовут Олеся Илощук, она раньше вроде была сексологом, но это не суть важно. Видимо, неплохо разбирается в психологии и, зная приверженность российского президента к всякого рода оккультным практикам, делает то, что считает нужным. Еще раз говорю, смешно это выглядит лишь со стороны, но то, что Путин утаскает старцев, шаманов и так далее, и так далее, и так далее, я думаю, что вы понимаете, на кого, на этого идиота вполне может подействовать. Поэтому все, что делается, все не зря. Это, конечно, такое вроде для повышения настроения. Я думаю, что скоро найдутся более весомые поводы для повышения настроения, как жителей России, так и жителей Украины, и даже можно
пообещать некоторые положительные изменения и для жителей Республики Беларусь. Так, мы с вами уже 10 минут в эфире. Большое спасибо, что были со мной. Мы вас любим, это искренне. Если хотите получить конкретные ответы на свои вопросы, оставляйте их у нас в Patreon, подписывайтесь, ссылка есть в описании. Также хочу напомнить, что завтра у нас выйдет промежуточный выпуск, в комментариях к которому вы также будете оставлять свои вопросы. Ну, наши уважаемые постоянные зрители и слушатели знают алгоритм. Неплохой формат получился у нас с ответами на вопросы, хорошие просмотры, все замечательно. Я думаю, что вы довольны, и я тоже вполне доволен. Большое спасибо, что были со мной. Всего доброго, до свидания.